Третья музыкальная школа заплатит больше полумиллиона рублей за новую мебель. Старая не прошла проверку по новым санитарным правилам. 390 мягких стульев предписано заменить на твердые. Важное требование – они должны легко поддаваться очистке от пыли. Детям музыкальную школу ждут большие затраты – полмиллиона рублей. Деньги пойдут на покупку новых стульев, которые легко поддаются, очистки от пыли, влажной уборки и дезинфекции. Таковы требования СанПИНА. 390 мягких стульев не соответствуют новым санитарным правилам. Роспотребнадзор провел плановую проверку в учебном заведении дополнительного образования и предписал соблюсти закон. Были выявлены ряд замечаний, в том числе состояние стульев, так как стулья были с мягким покрытием. Санитарные правила по доп образованию подразумевают использование стульев, которые могут проводить, проходить влажную уборку, подвергаться влажной уборке. Любое предписание влечет за собой большие финансовые расходы. Сейчас управление культуры изучают цены на правильные стулья. Простой ученический с металлическим основанием стоит 1096 рублей. Более комфортный стул обойдется примерно в 5000. Кстати, Ягринская гимназия предлагает изготовить место для сидения всего за 790 рублей. Наши учреждения стараются исполнять все правила, поэтому, безусловно, идет и замена, например, там деревянных стеллажей на металлические, если надо менять двери деревянные на металлические, то есть идет замена, идет замена а покрытия, это для исполнения правил пожарной безопасности. Мягкие стулья на твердой в третьей музыкальной школе должны заменить до февраля 2016 года. Еще одно нарушение – на дверях музыкальной школы нет таблички с адресом. Ее уже заказали. А вот темные шторы в трех кабинетах на светлые заменили сразу после проверки. Они оказались самыми доступными. Их преподаватели просто принесли из дома. Евгения Карелина, Денис Богданов, Семен Самигулин, Вестник Северодвинска.